ясно, чтобы погасла, вот погаснет тухла, выслался как. Ясно, чтобы не погасло. Ой, упала. Вот это поворот. Падает. Падает. Да ладно. А не упал. Не упал. Тебе обидно? Смотри. Вот какой он был. Какой стал. Красивый так-то. Был стал. Ну это вообще жестко с этой грягой. И сломались. И тут гаснет. Чтоб вы понимали, как было вот хорошо. Вот это меня доводишь, как работать спокойно, я всем домовок в этом видно тут. Чтоб ты понимал мое качество телефона. У тебя тут вообще деньги, как будто, да? Да. Чтобы ты понимал мое качество телефона. У тебя лучше. Смотри, какой у меня. Конечно, ты сравнился моему телефону качество. Смотри. У меня в 100 раз хуже качество. Вот было как. Да. Стало. У тебя лучше, блядь, да? У тебя лучше качество, ботан. Ты видишь, какое? Ботан, у тебя лучше качество, я тебе честно говорю. Какое вот? Смотри, какое у меня качество на телефоне, хуже всех, кажись. Ты еще на кнопочных не видел? У кнопочного, наверное, лучше качество. Итак, потухло быстро костер, как ночь пойдет, снова встанет. Ассасин скорит, представляет. Пока он сейчас дождик польет. Короче, он стал хуже. Я помню, в том году он был лучше намного. Я уже видео снимаю 4 минуты. Где? Вот. Уже почти 5.
О, Тимоша. И Игорь. О, там еще Леха. Смотри, мое качество сейчас на видео Да. будет какое. А у меня через видео. Ты охуеешь, какое плохое у меня сейчас будет. Братан, у тебя лучше. Смотри. Смотри на мое качество. Смотри. У тебя намного лучше, братан. Братан, откуда такое качество? Ты сравни с моего телефона качество. Да, блядь. Нифига, какое у тебя качество. Смотри, максималка моего качества. И смотри теперь мое видео. Ты бы посмотрел. Смотри мое видео. В 1000 раз лучше, чем мое видео. Смотри, какое видео у меня получилось. Это лучше, чем мое.